Здравствуйте, друзья! С вами Толяныч. Продолжаем снимать видео интересное и жизненное. Сегодня у нас сюжет посвящен чему? Наступили холода, заканчивается осень, наступает зима. Обычно в это время люди начинают болеть. Начинают болеть и мучиться от этого. Многие не знают, как полечиться, потому что это все очень сложно. Некоторых в детстве вообще так лечили, скудо-бедно, горчичниками, банками и всякой печальной нечистью. Но наступили времена, когда лечиться стало просто. Нужно просто знать, какие иметь таблетки, когда их использовать, чтобы не усугубить ситуацию, не заболеть плотно и не валяться в постели 2 недели, а кто-то еще и больше. Ну и самое главное, не получить осложнений, чтобы быть здоровым и счастливым. В общем, смотрите, этот ролик, так сказать, снимаю для вас не потому, что рекламировать там что-то, еще какая-то ерунда. Просто поделюсь с вами опытом, как я лечусь. Я нашел реальный способ быстро вылечиться, буквально 1-2 дня, и вы будете на ногах, все у вас будет хорошо, ничего не будет болеть. Проверено на собственном опыте, я так лечусь на продолжении уже последних многих лет, когда я уже вырос и за мной не бегают мама с папой с горчичниками. Я лечусь сам, проверено, даю вам 100%. В общем, смотрите, вы заболеваете, что обычно заболевает у человека, когда он заболевает? Правильно, первое, что этот звоночек, что вы заболели, это заболело горло, короче. Вы ходите, дискомфорт чувствуете, горло болит, вся фигня. Это вас достает, мучает, но вы ходите и не знаете, начинаете полоскать горло, там пить горячий чай, всякая ерунда. На самом деле есть более лучший способ. Покупаем таблетки Strepsils, наверное, видели в аптеках такие. Сразу вам скажу, что я вам скажу. Где он сделан? Сделан он в Англии почему-то. Не у нас его делают, ни в России, ни в СНГ. А вот Англия производит. Это вам о чем-то говорит? Говорит о том, что это хорошее. Скорее всего, стоит оно немало. Последний раз покупал, обошлось $3-4, в зависимости от того, что входит в состав, там, ментол или фрукты. В общем, вам не важно, что. Я беру самый простой, дешевый Strepsils, не надо там линять на всякие фруктовые коктейли, всякая вот эта фигня. Просто берете Strepsils и начинаете сосать его, грубо говоря. Но в хорошем смысле этого слова. Ложите в рот Strepsils и буквально, я вам скажу, за 1-2 дня мы можем вылечить горло. У меня, по крайней мере, проходит даже быстрее, за 1 день. Буквально 3 вот эти сосалочки Strepsilsa вылечат ваше горло, и у вас уже не будет болеть горло. Следующий этап. Заболело горло, что? И потекли у вас сопли. Вы ходите, шморгаетесь, начинает болеть башка у всех практически. Вы шморгаетесь, не дышит ноздря одна, все это вас добивает, ночью вы не можете нормально спать. Все это чревато тем, что у вас, если вы запустите это дело, значит, что появится? Конченная болезнь гайморит. Начнут коричневые сопли идти. Чтобы до этого не дойти, надо сразу начать лечиться. Потекли у вас сопли, не жмотитесь, идете в магазин, капли, не буду говорить, какие капли, практически любые, такая водичка, обычно там какой-то идет раствор. В общем, смысл этих каплей, они быстро пробивают нос, буквально вы сразу закапали, полежали там минутку, у вас разложило нос, нос дышит, соответственно, башка не начинает болеть, не начинают сохнуть губы. Если сохнут губы, есть такая вот штучка, губная помада, гигиеническая, так сказать. Сделанная она из каких-то там глицеринов, всякой штуки. Можете намазать, тогда не потрескаются губы и не будете вот это ходить и так чвякать, там, лизать губы не будете. Все у вас сложится. В общем, следующий этап. Мы разобрались, как полечить горло.
и сопли. Все это реально работает, буквально за день вы сможете все это излечить. И что еще? Еще два средства у нас есть. Первое, это, так сказать, термоядерное движение, называем его. Это если у вас началась температура 37,8, где-то 38, не надо ждать там пришествия с небес. Вы просто берете, есть такой, они по-разному называются, такие порошки. В нашем случае это Фервекс. Его делает УПСА, опять за граница, французская, не СНГ, не Россия, французское средство. Разводите в чашке, выпиваете, с утра встаете бодрячком, обычно помогает. Если не помогло, можете принять еще один пакетик этого Фервекса или другого какого-то препарата заграничного происхождения. Выпиваете, температуры нет. Если не выпиваете, начинается температура, и ваша болезнь растягивается в долгое удовольствие. Неделя, две лежите, мучаетесь, может быть скорую придется вызвать. А можно выпить просто пакетик вот этого Фервекса или чего-либо другого против температуры, оно и кашля, и боление горла, и соплей, от всего оно помогает. Ну и напоследок, есть еще простейшие таблетки от кашля. То есть, если вы вовремя не полечились по каким-то либо причинам, у вас начинается кашель, потому что вы усугубили все это дело, мокроты не вывелись, начинается у вас сухой, мокрый кашель. Что для этого надо? Покупаете простейшие таблетки от кашля. Обычно я беру, допустим, с корнем алтея. Это такое самое дешевое, но действенное метод. То есть таблетку рассасываете, глотаете, и буквально уже через день применения этих недорогих таблеток у вас уже становится мокрый кашель, и буквально через 3-4 дня он и вовсе уходит. То есть вот так рассказал вам все как есть, на своем опыте, как я лечусь. Обычно мое лечение занимает 1-2 дня. Заболело горло, пососали стрепсилс, закапали сопли, закапали сразу каплями в нос. Если появилась температура, выпиваю Фервекс или другое средство в пакетике. И на утро, обычно на ночь выпиваю, на утро встаю бодрячком, ничего не болит. Все замечательно. Болеем максимум 2 дня. И больше никаких у нас проблем